Алисе включил свет. Вечер. Полдня Алиса спала, потому что дождик. Дождик — это время поспать. И даже вот и есть не хочет идти. Ну что такое, девочка? Можно тебя почесать? Кусаться не будешь? Как-то ты многозначительно скрипишь. Это может значить и да, и нет, и подумаем. Может быть, конечно, кусну. Ну, ничего не хочется, ни рыть, ничего. Я понимаю, такая погода. Обратите внимание на убранные усы назад. То есть уши вперед, усы назад. Усы очень часто обозначают, ну не очень часто, просто обозначают в мимике Алисы, что она хочет. Сейчас она добренькая. Уши приспущены, усы назад. Если усы топорчатся, значит жди беды. Вот. Да? А поскрипывает так, ради проформы. Это я палец снизу поднес. Ну ладно, ладно. 2 минуты скрипа. Просыпайся. А еще Алиса очень любит, когда ей в лицо дуют. Вот так. Да. Ну все, 2 минуты скрипа прошло. Остаешься? Не идешь гулять? Не идет. Все, будет скрипеть до последнего. Пошли. Нет? Нет.